Аби більше дізнатися про умови конкурсу в гості до віка новин, ми запросили співорганізатора виставки, голову Черкаського міського товариства захисту тварин друг Ольга вас. Скажіть, будь ласка, зараз у нашому місті є гострою проблема захисту безпритульних тварин. Чим це викликано? І розкажіть, будь ласка, чи є якісь позитивні зміни? В Черкасах існує проблема бездомних животних, але вона в порівнянні з іншими областями намного менше, ніж, наприклад, в Чернігівській, в Одеській. Хотя там же есть большие приюты, также в Киевской области. Там приюты, которые переполнены, там тысячи животных находятся. В нашем же приюте находится всего 300 животных. Мы делаем все, чтобы животные в этом приюте быстрее нашли себе хозяев, и причем ответственных хозяев. И опять они не попали, ни они, ни их потомство никаким образом не попало на улицу и не пополнило ряды бездомных животных. Расскажите, пожалуйста, что делает ваша организация для борьбы с беспритульными тваринами и какие у вас проблемы? Цель нашей организации заключается в том, чтобы как можно больше животных бездомных убрать с улиц нашего города. И это делается гуманным путем. Мы отлавливаем животных, но ну не наша организация, служба чистоты отлавливает животных на в базе службы чистоты сейчас работает стерилизационный центр. Там животные стерилизуются и находятся на временной передержке до того времени, пока не найдут себе хозяина. К сожалению, мы все равно испытываем финансовые трудности, потому что у нас в друге всего 10 человек, численность наших волонтеров, из них всего двое мужчин. У нас не хватает ни рабочих рук, ни финансов. Если поступает Сбитое животное, больное, мы уже не можем его лечить, потому что нам нужно кормить остальных 300 животных. Нам приходится принимать такие трудные решения, как усыпить животное, потому что просто не хватит у нас ни сил, ни возможностей. Вот. Чем же друг допомогти всем тваринам без хатькам? К сожалению, я думаю, мы не можем в данный момент помочь всем. Потому что у нас уже достаточно животных, мы не можем брать на свою ответственность еще каких-то животных. Плюс к этому количеству бездомных животных добавляются домашние животные, которых приносят люди, щенков от своих домашних собак. Они не задумываются о том, что собаку можно было бы простерилизовать, и не было бы никаких проблем. Они, щенки, да, поигрались месяц-полтора, потом щенки уже становятся в тягость. Нам звонят на диспетчерский телефон, ставят перед фактом, если вы сейчас не заберете щенков, то через пять минут они будут бездомными, и вам уже придется их забрать. Так, звичайно, все дуже сумно. И на останок, будь ласка, расскажите більш детально про выставку «Кубок друга». Ну, впервые в Черкасах организовывается выставка беспородных собак. Это «Кубок друга». На «Кубке друга» будут представлены животные, не имеющие, не принадлежащие ни к одной породе, вообще там метисы разных пород. Там будут показательные выступления на этих выставках, конкурс костюмов животных. Будут территория детская, сейчас скажу, территория маленьких любителей животных. На ней будут э, волонтеры у нас и будут заняты именно детьми. Там можно будет детям в разных конкурсах поучаствовать, получить массу призов, массу удовольствия. Вот. Также будет конкурс рисунков, фото-выставка животных, которые ищут хозяина, которые находятся у нас в приюте. Будет у нас еще ринг «Ищу хозяина». Называется такая акция «Ищу хозяина». На этой акции будут, в этой акции будут принимать участие животные из нашего приюта, которые ищут себе хозяина. Я думаю, что это будет очень интересная выставка. Спасибо, что нашли время до нас в студию. До побачення. До свидания. Гостем нашої студії сьогодні була голова Черкаського міського товариства захисту тварин «Друг» Ольга Букаре.